Хочу представить вам лиственницу Blue Dwarf. Она на штамбе привитая. Вот такая красивая карликовая форма. Голубохвойная. У нее появляются такие желтые хвоиночки от солнца. Но выглядит она прям очень красиво. Растет очень медленно. Годовой прирост у нее, ну, был где-то по 3 сантиметра, по 4 максимум. А в этом году он прям стрельнул сантиметров вот по 5. С пальчик размером. Это вот самые длинные. Растет он очень медленно. Ну и красивый пушистик.